Благотворительный фонд «Открытое сердце» ведет свою деятельность в Украине уже 12 лет. Наша основная задача – это помощь детям с синдромом Дауна, ДЦП, аутизм, а также дети-сироты. Их еще называют особенными детьми. Хотя мы считаем, что все дети особенные, независимо от их болезни. Но это дети, я сказал бы, особенно нуждаются в нашей помощи, в нашей любви и в нашем взаимопонимании. Не все так просто, конечно, так как в наше время, когда в Украине идет война и есть серьезный финансово-экономический кризис, не все дети могут получить то, что необходимо им получить в их возрасте. Не все родители имеют ту возможность оказать помощь для детей с особенными нуждами. На сегодняшний день мы, как центр, пытаемся сделать то, чтобы эти родители ощутили тепло, заботу и понимание от нас и окружающих их людей в этом мире. Следующие шаги – это покупка земли для расширения центра развития в городе Золотоноши. Мы хотим построить игровые площадки, кабинеты для работы логопедов, дефектологов, массажные кабинеты для того, чтобы оказать помощь детям с ДЦП, аутизмом, а также синдромом Дауна. Нам очень нужна ваша финансовая поддержка. Наша основная задача — не просто изменить весь мир, потому что мы этого сделать не можем, но изменить внутренний мир этих особенных детей. Чужих детей не бывает. Так может сказать только тот человек, у которого в действительности по-настоящему открытое сердце. Если вы хотите быть вместе с нами и делать ту миссию, которую делаем мы, добро пожаловать в нашу семью. Спасибо вам, что вы с нами.